Надо внесуть. Начну исправлять их. Иду туда немедленно. Исправляю. Сие исправим. Будете надобно. Начну исправлять их. Все, двигайте орудия. Двигаем орудия. Повинуемся наказу. Да. Приступаем. Исполняем наказы. Что накажете? Каков? Двигаем орудие. Каков? Да. Двигаем орудие. Приступаем. Двигаем орудие. Каков доказ есть?
все хочет. Как накажет. Сделано будет. Трудитесь, надобно. Яко прикажете. Had a long history of archery expertise. Готовы будете, воины? Восстанете, воины? Да будут дороги, ну куда наказанные? The Rus now controlled three outlying villages. The village of Roslavl was strong in the training of cavalrymen. Controlling the outlying villages gave the Rus army a wealth of resources, allowing them to begin planning their assault on Smolensk. Two vital trade routes kept the fortress of Smolensk well supplied. So long as these routes remained active, the Lithuanians could launch counterattacks against Vasily's forces. A Rus ally had stationed cannons in the village of Krasny. If the army could get to the village, they could add the cannons to their arsenal. Скоро новые приказы будут. Следую наказам.
Ожидаем наказ. Задницы. Слушайте меня, воин. Слушаюсь. Все приказы всех в деле. Сделано будет. Исполнено будет. The Rus were nearing the village of Krasny, where Vasily's ally had stored a stockpile of cannons. However, Lithuanians had already captured the village and had it closely guarded. The Rus were unable to eliminate all the Lithuanian traders. The well-supplied fortress launched an attack. The Rus destroyed the Lithuanian supply caravan, beginning the process of starving out Smolensk. If the Rus could stop all the supplies, they would ensure the army within Smolensk remained weak and unable to send out attacks. Готовы исполнять наказ. Задницы к броне готовы. Следую наказу. Отправляйте на суд! Приготовляйте оружие! Победил есть! Приготовляйтесь, а наказы исполняйте. Ожидаем наказ.
задницы на брешь по скору. Сделано будет. Исполняю наказ. Двигаюсь. Залпана! Поставьте! Исполнено будет! Оружие в сути справно! Ожидаем наказы! Оружие стреляем в цель! Ожидаем сердце! Надо есть наступать! Задницы готовы исполнять. Победитель есть! Задницы! Надо бы наесть наступать! Слышу! Приготовляйтесь! Идем, воины! Иди, трудницы, надо мне суть! Стреляет некто! Не вы! Кулакады! Укажите цельник! Приготовляйте оружие! Цели новые есть! Стойте! Двигаемся! Слушайте меня, воины! Не празднуйте! Наступаем! Стреляйте, все губы! Не смы! Стреляйте! Обращайся, стреляйте! Дага! Сейчас! Приступаю, куда велено есть. Оружие сути справно, будет исполнено. Поспешите, путь надобно есть. Стреляет некто! Не слышь! The Rus now controlled three outlying villages. The village of Roslavl was strong in the training of cavalrymen. Controlling the outlying villages gave the Rus army a wealth of resources, allowing them to begin planning their assault on Smolensk. Two vital trade routes kept the fortress of Smolensk well supplied. So long as these routes remained active, the Lithuanians could launch counterattacks against Vasily's forces.
A Rus ally had stationed cannons in the village of Krasny. If the army could get to the village, they could add the cannons to their arsenal. Приготовляйтесь! Слушайте меня, воины! Сейчас! Не празднуйте! Наступаем! Будет исполнено! The Rus destroyed the Lithuanian supply caravan, beginning the process of starving out Smolensk. If the Rus could stop all the supplies, they would ensure the army within Smolensk remained weak and unable to send out attacks. Ожидаем наказ! Отправляйся разумно! Стреляю в нечестивые! Победим! Слава мне Копейщик готов есть. Есть! Да, как вы прикажете. Что накажете? The Rus were unable to eliminate all the Lithuanian traders. The well-supplied fortress launched an attack. Задницы! Надо бы есть наступать! Слушайте меня, воины! Vasily's men cut off the eastern trade route, tightening their grip on Smolensk. Укажите цель мне. Добро есть. Оружие на плече, иду. Победи! Запись и готовы исполняться, так сделано будет. Приготовляйте оружие. Бой
бойни. Наказы слушайте. Оружие, оружие на плече, на пресс по скору. Тихо, сие важно есть. Есть ли на цель? Будет исполнен. Скоро новый, исполняем наказ. Пишите, путь надобно есть. Яку прикажете. Стреляю! Стреляю! Готовы будете, воины! Оружие управляйте разумно! Будет исполнено! Оружие будет исправно!
Собирайтесь о наказы исполнять. Восстанете, воины! Слушайте меня, воины! Идти надо на поскору. Таков наказ есть. Поведу вы. Никто за шишку. Слышу! Отницы на газ! И отницы готовятся! Отницы к нами готовятся! Исполнено будет! The Rus cut down all the traders, stopping any attempt at resupplying the fortress and leaving its garrison weakened. Мне, воины! Двигаемся!
Двигайся по наказу моему. Исполнено будет. Сделано будет. Идите по мне, воины. Грядите по мне, воины храбрые. Идите по мне. The Rus were nearing the village of Krasny, where Vasily's ally had stored a stockpile of cannons. However, Lithuanians had already captured the village and had it closely guarded. Yeah, boy, you can't.
Все приказы. Идите по мне, воины! Ожидаем нас следую наказом! Перейдите по мне, воины коронные! The Rus took hold of Krasny, adding a battery of cannons and a valuable research center to their forces. Сейчас. Люди, приуготовляйтесь и наказы слушайте. Я построюсь. Дайте мне работу. На месте будем скоро. Копаю. Копаю принц. Что накажете? Thank you.
Готовимся к наказу! Ясно есть. Firepower and the force of overwhelming numbers, the army had breached the mighty walls of Smolensk. All that remained was to eliminate the Lithuanian army in the city itself. Yeah, no, no, no.
Наказы слушайте. Яку прикажете. Готовы будете, воины. Выступайте доблестно, воины. Приготовляйтесь и наказы исполняйте. Ждите наказы. With the capture of the mighty fortress of Smolensk, Grand Prince Vasily III had succeeded in retaking the ancestral lands of the Rus. Muscovy's rise to dominance was gathering pace. Moscow's growth in the west, Ivan IV ascended the throne and took up the eastern expansion plans of his ancestors. The Tatar Khanate of Kazan lay just across the border. But the Tatars had resisted many Rus sieges in the past. In his final attempt to capture the Tatar lands, Ivan would deploy bold new strategies. Thank you.
For years, the Tartar fortress of Kazan had defied Muscovy's growing power. Now Ivan IV aimed to extinguish the weakening Khanate and claim this new territory as his own. To take the city, Ivan had to strike at the heart of the fortress and take out the Khan's personal guard. But first, the Rus needed a stronghold from which to support their imminent siege. Taking the Tartar settlement, the Rus had secured a location for their stronghold. Ivan had prepared resources to rapidly construct a base on the Volga River, and his navy now delivered these. Вдохновение.
если надобно. Будет для... Готов, есть им к делу новому. Возведу... Часу накажете. Строите надобно. Часу накажете. Блюду, аще построено будет исправно. Наказывайте, сделаю все. Возведу все, яко прикажете. Да. Наказывайте, сделаю все. Возведу все, яко прикажет. Есть. Готовы, есть к делу новому. Блюду, аще построено будет исправно. Наказывайте, сделаю все. Строите надобно. Готово служить. Строите надобно. Наказывайте, сделаю все. Блюду, аще построено будет исправно. Вем дело свое. Часу накажете. Возведу все, яко прикажете. Есть сон, есть отдохновение. Строите надобно. Несть сон, несть отдохновение. Ладно, сделано есть. Надолго удержится. Да. Блюду, а еще построено будет исправно. Несть сон, несть отдохновение. Блюду, а еще построено будет исправно. Готов, есим к делу новому. Доволен, есим. Ладно, сделано, есть. Строите надобно. The Muscovites established a settlement. Now Ivan would need to defend it, while building up a siege force with which to breach Kazan's walls. Сделано есть, надолго удержится. Повинуюсь с честью. Доказывайте, сделаю все. Блюду, аще... Несть сон, несть отдохновение. Сон, несть отдохновение. Наказывайте, сделаю все. Доволен есть. Древеса собирать и надобно. Будут для меня. Начнусь я немедля. Древеса окружают ты! Древеса собирать надо. Поспешите, ведомцы! С радостью! Отники готовы к ранесу! Вем долг свой!
немедленно наказ исполню. Напряж, не бойтесь. Повинуюсь с честью. Наказ дан есть. Буду радоваться с вами сражаться тесно. Напряж, мыслите отчасти. Напряж, не бойтесь. Ivan's army pushed across the Volga. They could expect stiff Tatar resistance. Накажете. Строите надобно. Готовы, садники? Приказ есть, выдвигайтесь.
Возведу все, как прикажете. Доволен есть. Наказы слушайте, воины. Наказ дан есть. Не отступлю ни на шаг. Ожидаю наказа присла. Будьте готовы. Наказ исполнен. Получи напряж. Выследи отчасти. Что накажете? Строите! Готов.
готовы есть к делу нового? Блюду, а еще построено будет исправно. Ору землю, хребет бою. Есть сон, есть вдохновение. Возведу все, як прикажете. Стройте надобно. Блюду, а еще построено будет исправно. Наказывайте, сделаю все. Блюду, а еще построено будет исправно. Труд испосен есть. Есть вдохновение. Наказывайте, сделаю все. Наказано, напряж, мыслите отчасти. Буду радовать, если с вами сражаемся тесно.
люблю, трудитесь в исподней. Часон, окажете? В исподней. Иду уже. Сделано есть.
Часа накажете? Блюду, а еще построено будет исправно. Наше дело пластики слушать заказ. Мыслите отчасти! Рот и скотин есть. Оказывайтесь, делаю все. Строите надобно. Блюду ваше построено будет исправно. Ладно, сделано есть. Надолго удержится. Оказывайтесь, делаю все. Возведу все, яко прикажете. Готов, есмь к делу новому. Люблю трудитесь об исподней. Наказывайтесь, делаю все. Возведу все, яко прикажете. Оружие, воздух добрый, полезен есть всегда.
вдохновение. Блюду, аще... Будет для меня приказ. В исподнюю. Иду уже. Доволен я. Получим наказ сейчас. Наказ дан есть. Честь в повиновении есть. Всем долг свой. Повинуюсь, непрекословие. Напряжь, мыслите участие. Слушайте, воины, немедленно наказ исполнил. Буду радовать, если с вами сражаться тесно. Напряг, не бойтесь. Наказ дан есть. Вот мой боевой слав! Батники слушают наказ. Повинуйтесь честью. Наказ дан есть.
мочим. Наказы новые суть. Буду радоваться, если с вами сражайтесь тесно. Честь в повиновении есть. Повинуюсь непрекословно. Стреляют в тебя! Наше дело правое есть! Наказ там есть. Всем долг свой. Повинуюсь с честью. Напрежь мысли теочасти. Честь в повиновении есть. Немедля наказ исполню. Напрежь, не бойтесь. Сокрушают мы! Muscovite forces moved into the Tartar pasture lands. They were getting close to Kazan proper. Получим наказ сейчас. Куда стрелу вонзить надо? Не повинуюсь непрекословие. Всем долг свой. Наказ там есть. Немедленно наказ исполню. Буду радоваться с вами сражаться тесно. Напрежь мысли теочасти. Наказ там есть. Честь в повиновении есть. Слушайте, Витё, не празднуйте. Огонь по крыльям! Кройте надобно. В кого стрелять будете?
получим наказ сейчас, воины! Приказ есть новый, а съездим в нетерпении! Все приказы новые. Не люблю я, когда стреляю! Пастники на броню стреляются! Пастник, ведущий энергию пословия! Морок, поверь, есть! Отдайте! Надо, но тело делайте! Слушайте все, сейчас наказы будут. Люблю трудитесь и вы сводней. Стройте надобно. Нас повинуюсь с честью! Повинуюсь с честью! Наказ буду радоваться с вами сражаться тесно. Напрежь, не бойтесь! Всем долг свой! Напрежь, мыслите отчасти! Буду радоваться с вами сражаться чудесно. Напрежь, мыслите о части. Прямо в сердце ворога выстрел есть! Наказ там есть. Повинуюсь непрекословно. Напрежь, не бойтесь! Немедля наказ исполнен. Напрежь, мыслите о части! Буду радоваться с вами, сражайтесь и тесно! Наказ там есть! Напрежь, не бойтесь! Честь в повиновении есть! Повинуюсь с честью! Напрежь, не бойтесь! Честь в повиновении есть. Наказ дан есть. Напрежь, не бойтесь! Сокрушаю тебя! Победитель есть! Победитель есть! Мыслите отчасти! Буду радоваться с вами, сражаться тесно! Честь в повиновении есть! Повинуюсь с честью! Напрежь, мыслите отчасти! Ivan's men were finally in sight of Kazan's walls. It was here previous sieges had failed. But Ivan swore this time would be different. The Muscovite war machine broke through Kazan's mighty outer wall.
But the city had a backup defense. A second inner wall stood between Ivan and the Khan's personal guard. Буду радовать, если с вами сражайтесь тесно. Повинуюсь и не прекословия. Войны тебе. Всем долг свой. Немедленно наказ исполню. Слушайте наказ, воины! Повинуюсь с честью. Наказы слушайте, воины! Наказ дан есть. Что уничтожите, прикажете? Все готовы есть к наступлению! Наказы новые суть. Приуготовляйтесь и наказы исполняйте. Буду радовать, если с вами сражаться честно. Млите, воин! Буду радоваться, с вами сражайтесь тесно. Такие пушки меняют место. Наказ напред, не бойтесь. Воины, немедленно наказ исполню. Повинуюсь я непрекословие. Yeah!
Kazan's inner wall crumbled before Ivan's forces. Within the inner city, the Khan's guard awaited. With a mighty war cry, the Khan's elite guards set upon Ivan's forces.
бред! Мыслите о чести! Ведуюсь с честью! Сокрушают меня! Показы новые! Наше дело в правде! Сейчас, воины! Буду радовать, если с вами сражаться тесно. Немедля наказ исполню. Наказ там есть. Ivan and the Rus overwhelmed the Khan's guard and seized the city of Kazan. For the first time, Muscovy began to push its borders eastwards, setting its ambitions on claiming ever more distant territories for the Russian Empire. Yeah.